Сверху на полученное основание крепят 3 элемента, образующих площадку. Элементы закрепляются к обвязке снизу с помощью металлических уголков и саморезов. Передним столбам крепят 2 нижних струны. Струны ставят в пазы и закрепляют саморезами. Сверху на струны устанавливаются нижние ступени с помощью уголков. Столбам пазы крепят верхние струны. В верхней части струны скрепляют стяжкой с помощью самореза. Лестницу устанавливают в месте использования и надежно крепят к перекрытиям и стенам помещения. Крепеж в комплект поставки не входит.
затягивают окончательно. Чтобы скрыть отверстие от крепежа на деревянном изделии и улучшить его внешний вид, нужны заглушки из дерева. Их можно приобрести в магазине, где покупалась лестница.